Всем привет! У меня тут сегодня распаковка. Немножечко посылок с Алика пришли. Вот тут их штук 8 маленьких пакетиков. И также я хотела показать, что я купила вот такой вот рюкзак. Я купила его на Авито. Он был в единственном экземпляре. Я так понимаю, что эта девушка сама шила. И вот их продавала. Это остался у нее один. Достаточно реалистичный. Вот эти штучки, лямки, двигаются все. Вот. Размеру подходит Барби. И он даже функциональный. Расстегивается. Туда я наложила пупырку крупную. Ну, для того, чтобы он принял форму рюкзака. Вот. И у меня пока с ним стоит вот этот... я зову его Джонис, потому что тело у него от Адониса, а голова от Джона. Вот, и как-то так. В общем, он подходит. Можно его и так одеть, и на руку повесить. В общем, клевый рюкзачок. Взяла вообще прям за копейки, 250 рублей. Плюс там доставка. Ну, короче, не дороже 500 рублей мне обошелся это. Ну, доставка, конечно, не дешево, но что поделать. Доставка — это доставка. Вот. И давайте приступим к Алику. Так, здесь у меня... Ну, прям отсюда я буду вытаскивать или сразу все их вытащить. Так, раз, два, три, четыре, пять, 6, 7, 8, да, здесь 8 посылок были в одном пакете. Ну, давайте начнем. Прям сверху. Я прям так буду распаковывать. Так, что-то очень маленькое, как будто прям пустое. Не поймешь, где открывать даже. Попробуем сверху. Так. Вижу здесь пакетик. Ой, блин, такие маленькие. Они, походу, формата 1 к 12. Короче, это такие часики. Я все еще все покупаю для кукольного дома. Мне тут приходила и мебель. И, в общем, дом я уже немножечко поклеила. И так его не снимаю, не показываю, потому что у меня нету на это времени. Я, конечно, обязательно все покажу. А пока только вот такие вот посылки с Алика, которые я буду использовать в кукольный дом. Вот такой маленький будильничек. Он там есть в разных цветах. Блин, я думаю, он будет, конечно, больше, но мне кажется, и так нормально. Вот. Он, кстати, походу металлический. Да, он, походу, металлический. У него вот такие здесь имитация здесь завода. В смысле, заводить его. Вот. И такой вот циферблат с римскими циферками. Ну, где фокус? Вот такой. На ножках. О, упал просто и громыхнул. Он металлический. Прикольно. Ну, конечно, мелковат. Вот. Ну, сойдет. Для фото вполне себе. Так. Дальше. Это крупнее лежит. Может быть, там все будет для кукольного дома, но вдруг кому-то это будет интересно. Ё-моё. Я, в общем, оставлю все ссылки в описании. Все. Пустой. И это вот такой вот цветок. Я думала, он будет поменьше, если честно. А он просто огромный. Ну, будем использовать, значит, как напольный цветок. Напольный горшок, в смысле. И тут что-то типа цветок. Сейчас я прекращу шуршать. Так, здесь вот что-то зелененькое. Почему зелененькое? Хотелось бы, чтобы здесь было, ну, типа травка, да. Вот. И чем-то на алоэ похож этот цветок. Вот. Мне кажется, это и есть типа алоэ, да. Не знаю. Я в цветах не очень разбираюсь. Здесь даже написано Made in China внизу. Вот. И это, ну, в принципе, как напольный цветочек. Мне кажется, можно использовать в домике. Вот. Выглядит достаточно реалистично. Хотя, наверное, если бы здесь было бы вот как земля, имитация, здесь имитация травки. Ну, не знаю, нормально. Сойдет, в общем-то. Так, дальше.
Так, здесь... А, вот мне отдельно положили эти бутылочки. Здесь бутылочка. Это у меня для кухни. И это вот такая вот бутылочка. Вот. С китайскими надписями. Ну, не знаю. Может, какая-то типа газировка. Ну, может быть, такая на самом деле существует в Китае. Я просто не знаю. Так, дальше. Так, тут тоже что-то большое. Что? Это... Как это называется? Эта штука, на которой шьют одежду. Манекен. Может, как-то по-другому она называется. Вот. И я ее собиралась использовать тоже в спальне кукольной. Вот, мне кажется, будет так себе неплохо. Хотя она очень бликает. Очень глянцевый пластик. На фото может бликать. Вот, смотрите, какая. Такой вот манекенчик. Вот. Пластиковый, легенький. Вот. И, кстати, реально тело как Барби. Можно, правда, на ней что-нибудь шить. Вот. Здесь имитация колесиков, но, конечно же, их нету. Вот. Стоил недорого. Так. Дальше. Тут тоже что-то маленькое. Ощущение, что тут вообще пустой концерт. Ну нет, что-то есть. Это телефон я заказывала. iPhone, если быть точнее. Конечно, какие-то телефоны у меня уже есть. Может быть, я их не показывала. Вот. Но это типа iPhone, который типа в чехле. Я не знаю, он... Так, все. Он какой-то в пластике находится, как будто бы бумажка. И здесь как будто бы яблочко бликает. Вот. И выглядит как-то вот так. Вот, ну, вполне себе, вот, смотрите, реалистично, если вот ему в руку даже дать, он падает, вполне себе выглядит реалистично. Вот, посмотрите, в руке Адониса. Вот, в принципе, неплохо. Вот. Ну, тоже взяла для каких-то фото. Так, давайте дальше. Что, я будильник сюда не поставила? Правда, здесь его вообще будет не видно. Так. Это ноутбук уже пришел. Ноутбук. Угу. Металлический, между прочим. Вот, пожалуйста. MacBook. Сейчас покажу. Я знаю, что он вроде бы как не держится, ну, чтобы его открыть. Как это фото обыграть. Так, вот такой вот металлический. Золотого цвета. Это яблочко здесь пластиковое. Оно, кстати, уже поцарапано, как будто бы. Есть какая-то коцка, но не видно. Вот. С обратной стороны выглядит вот так. Открываем. Видим здесь наклейку клавиатуры и наклейку экрана. Тут рабочий стол типа открыт. Вот. И, в общем-то, он вот так вот шатается и не держится. Я не знаю, как это может как-то дать кукле, чтобы она могла как-то сама удерживать его своими руками. Вот. Ну, либо просто будет вот так вот как-то лежать. В общем, он металлический. И имейте в виду, что он не держится. Но выглядит довольно-таки реалистично. Я думаю, на фото будет смотреться хорошо. Так, дальше. Есть подозрение, что там еще бутылка какая-то. Собственно, все. Да, это бутылка с водой на сей раз. Вот. Это уже я заказала для кухни. Кстати, кухню мне прислали с нехватающей столешницей, поэтому я снимать и рассказывать пока не хочу. Вот. Бутылочка вот такой воды. Вот. Или сода, здесь написано сода. Вот. Вполне себе реалистично выглядит. Тоже если вот в руку дать, будет очень даже неплохо. Ну, здесь, наверное, тоже какая-то бутылка, потому что все. Сейчас. Я не знаю, может, покажу сейчас стол, если кому-то будет интересно. Я, наверное, покажу его, пока он в разобранном состоянии. Так, и это тоже какой-то зеленый напиточек. То есть
Я брала у одного продавца, пришли они мне все в разнобой. Вот такие вот бутылочки. Возможно, это для какого-то там, как это называется, для слаймов, или кто-то как-то их по-другому там вот использует. Вот. Но я взяла их для кукольного мира, так скажем, для кукольного дома. Вот. Ну, давайте я покажу, наверное, часть кухни. В общем, я решила показать все. Это вот такие вот две коробочки. Я заказывала это на Валбересе. Здесь мебель нужно собирать и склеивать. Она уже окрашена. Вот, нужно только склеить. Это продавец перепутал здесь наклейку. Здесь написано «Кухня для кукол» до 16, а здесь стол и стул до 30. На самом деле все эти кухни, и кухня, и стол, это все для Барби. Выглядит этот наборчик вот так вот. Скажу сразу, что инструкция здесь непонятная вообще. Она не для детей абсолютно. Вот. Вот такая инструкция. Как бы здесь не показано, какие детали склеивать. Здесь есть фартук. Вот такие вот здесь всякие досочки. Все вот это. В общем, я стала это собирать. Видите, да, что я уже вытащила это все из деревяшки. Я обнаружила, что мне не хватает столешницы именно вот такой вот из дерева, на которую наклеивается такая вот наклеечка. Ну, скорее всего, я наклеивать ее не буду, только наклею саму панель, саму жарочную панель. Вот. В общем, здесь есть частичка вот стекло от духовки. И, в общем-то, я веду, короче, тут спор, ну, как спор, заявку на возврат, переписываюсь с продавцом. И я не знаю, мне обещали выслать. Если мне вышлют, то я, конечно же, все расскажу. Я соберу эту кухню. Вот, для своего дома. Я взяла ее, потому что она мне подходит по размеру, потому что дом у меня не очень большой. Вот. Со столом и стулом вроде бы все в порядке. Сейчас покажу. Выглядит все это в разобранном виде. Вот. Здесь тоже вот эта вот столешница. Здесь два стула и стульчик. И в комплекте даже есть тарелочки с приборами. Вот на стул можно наклеить вот такие вот мягкие штучки. Вот, в принципе, все выглядит достаточно цивильно. Уже все окрашено. Я брала мебель, которая не окрашена. Вот. И возилась я, конечно, очень долго. Ну, я сейчас для примера просто покажу, как это выглядит. Допустим, вот камин. Это камин от другого производителя. Вот. Я оставлю ссылку, где я его купила. Вот эти все кирпичики, мало того, что все это было не окрашено, это было все цвета дерева, то есть изначально, возможно, немножечко полированного. Вот. И вот эти все кирпичики, они все были отдельно, их нужно было наклеивать. Вот это все нужно было собирать. Вот такого вот цвета, да, было. Сзади я не окрашивала, вот, потому что, ну, смысла нет, потому что я все равно это буду ставить около стены. Вот. И это камин именно 1:6. Даже вот с Адонисом, если посмотреть, смотрится даже отлично. С Барби вообще просто идеально. Но мне кажется, с ним тоже, потому что Адонис повыше. Я уже показывала, что... Или не показывала. Адонис, он выше, чем Барби стандартный, да. Он выше на где-то целую голову обычного Кена. Вот. Но даже ему смотрится хорошо. То есть это полноразмерный 1:6. Вот. И, в общем-то, мне очень нравится, как это выглядит. Достаточно все реалистично. Но это нужно было собирать, все полностью красить, шкурить и так далее. Этот набор, который я купила кухню, стол и стул, уже там все окрашено. Вот. И как только я все соберу, я обязательно все покажу. Вот. Также я брала от этого производителя кровать и прикроватную тумбочку. Вот. Сейчас отдельно я показывать не буду. Возможно, я все это уже сразу вместе покажу, как это выглядит в кукольном доме. Вот. И, кстати, можно даже вот так поставить. Ну, это, конечно, большеват, да. Больше как-то просится на пол поставить этот цветок. Вот. Ну, в общем-то, как-то так. Обязательно я сниму все вместе.